избавиться от кашля? Часто слышим мы на наших приемах. Для того, чтобы дать какие-то рекомендации, необходимо всегда понять, почему возник кашель. Например, при инфекции верхних дыхательных путей, самая распространенная ситуация – острый назофарингит, насморк. Кашель связан со стеканием слизи по задней стенке глотки. Соответственно, рекомендации будут даны по увлажнению, очищению слизистой носа, по соблюдению нормальных параметров воздуха, влажности, температурного режима, соблюдению питьевого режима. Если же кашель связан с инфекцией нижних дыхательных путей, например, бронхит, то по усмотрению врача могут быть назначены ингаляционные препараты, которые позволят уменьшить кашель. Кашель может быть также при заболеваниях желудочно-кишечного тракта. Соответственно, и рекомендации врача будут касаться лечения этой области организма. Нет лекарственных препаратов с рекомендацией при любом кашле.